сказал, беги! Когда там во дворе есть лужи, а у тебя? Я погиб. Красота, дай, давай. Красота, досчитай до ста. Красота, когда ночь и лето. А в небе? Там по звездой удали леса, поля, луга и берега, и страны, и комнаты, и как. И скоро мы откроем далекую страну. Героиня моя, прощай, сразу тысячи загадок. Для чего носами дышишь? Для чего ушами слышишь? И зачем нам из окна голубая высина? Вот труба, над нею дым. Интересно, что над ним? А над ним дома повыше, ни одной трубы на крыше. Никакого дыма нет. Из чердачного окошка вышел кот. Вышла кошка. Жмурится на яркий свет. Жадно лежит свежий снег. Но подумаем о том, что над кошкой и котом. Дым. Интересно, и что над ней? Над ним два не мчится, ни комета, и ни птица, и ни иллюзионист, а дядя Петя тромбонист. Он по воздуху летит и в дуду свою дудит. Видят взрослые и дети, как летает дядя Петя. Но зачем, когда летит, он в дуду свою дудит? Когда подует ветер, подмышку взяв тромбон, выходит дядя Петя припрыжку на балкон. Ах, как легко и ясно становится волку, когда он выдувает мелодию. Ты в своих зеленых малиновых трусах то ручкою помашет, то крикнет вниз ку-ку. А мудрецы вздыхают, везет же дураку, а он все выше кружит, без крыльев и руля, пока не обнаружит, что круглая земля. Видны родные крыши, свершен над миром круг, и кажется, чуть слышен его тромбона звук. Огни вот прилетели, прямо целый караван. Звезды лить повсюду, стали песни петь вовсю. Мы в глубокую посуду им насыпали осу. Бегемоты поклевали и порхали кувырком. Чижик-пыжик проливали, влево-вправо, криво-прямо. То туда, то сюда, влево-вправо, криво-прямо. Yeah.